Привет, мои дорогие! Спасибо, что смотрите это видео. Меня зовут Оксана. Сегодня я вам покажу, как в домашних условиях сделать очень простую, но очень эффективную, омолаживающую, осветляющую маску, которая будет разглаживать морщины, хорошо и эффективно подтягивать овал лица. Маска имеет несколько этапов воздействия. Маска осветляет, маска питает, подтягивает кожу, хорошо воздействует на омоложение дряблой увядающей кожи. Эту маску можно наносить как курсом, так и для профилактики появления преждевременных морщин. Если ваша кожа потеряла свою упругость, эластичность, стала дряблой и повисла в области брылей, то используйте эту маску курсом. Курс продолжается 3 дня. И продолжите нанесение этой маски. Также эту маску для достижения наилучшего эффекта и профилактики появления преждевременных морщин можно использовать 2-3 раза в неделю. Маска подходит для всех типов кожи. Лучшее время для нанесения этой маски – вечернее. Примерно за час до сна сделайте эту маску, и утром ваша кожа будет сиять молодостью и красотой. И давайте приступим. Для приготовления сегодняшней маски понадобятся очень простые ингредиенты. Ту маску, в состав которой входит желток, мы с вами сделали вчера, а сегодня из оставшегося белка делаем очень эффективную, подтягивающую антивозрастную маску. Маска сегодняшняя эффективно осветляет кожу, подтягивает, убирает пигментные пятна, выравнивает оттенок лица, сужает расширенные поры, убирает сосудистые звездочки. Но обязательно соблюдайте порядок приготовления домашних масок. От этого зависит качество маски и, соответственно, тот эффект, который эта маска будет оказывать на вашу кожу. Сначала приступим к первому этапу приготовления сегодняшней маски. Нам понадобится всего лишь 1 капля зубной пасты. Зубную пасту можно использовать любую. Зубная паста дает хорошее тонизирующее воздействие. Для дряблой кожи зубная паста улучшает обменный процесс, и регенерация клеток кожи будет усилена. Также зубная паста хорошо подлечивает, осветляет, и после применения в правильных пропорциях в домашнем уходе зубной пасты вы заметно улучшите состояние своей кожи. И первым ингредиентом нужно добавить 1 каплю зубной пасты. Можно использовать любую. Идеально для приготовления домашних масок подходят детские зубные пасты с различными фруктовыми и витаминными добавками. Следующий ингредиент для этой маски нам понадобится сок лимона. Можно использовать свежевыжатый сок лимона, также подойдет сок лимона покупной. Если у вас есть свежевыжатый сок лимона, то лучше всего использовать его. Сок лимона также хорошо тонизирует кожу, хорошо осветляет. Нехватка витамина С в эпидермисе кожи будет выглядеть как тусклый оттенок лица. Для того, чтобы освежить кожу, для того, чтобы улучшить цвет лица, напитать ее сиянием, глянцем и лоском, обязательно используйте витамин С в домашнем уходе. Нужно взять 1 столовую ложку витамина С. Затем тщательно растворите зубную пасту в этом витамине, так, чтобы получилась однородная консистенция. В момент приготовления домашних масок не торопитесь и тщательно смешивайте все ингредиенты. От того, насколько вы правильно добавляете и последовательно соблюдаете пропорции и добавление всех ингредиентов, зависеть будет качество маски. Если вы неправильно и непоследовательно добавляли каждый ингредиент в том порядке, который я вам показываю, то маска у вас не получится. После того, как довели зубную пасту до полужидкого состояния, так, чтобы получилась однородная консистенция. И следующий ингредиент для этой маски нам понадобится косметическое масло. Можно использовать то косметическое масло, которое подходит к вашему типу кожи. Если у вас сухой тип кожи, то для этой маски используйте масло кокоса, масло зародышей пшеницы, масло миндальное. Если у вас жирный тип кожи, то для этой маски используйте
используйте масло пиона, масло виноградных косточек, масло персика. Если у вас нет под рукой косметического масла, то вполне подойдет и обычное оливковое или подсолнечное масло. Не забывайте, что оливковое и подсолнечное масло обладают большим количеством витамина Е. Это как раз тот витамин, который необходим для зрелой увядающей кожи. Можно добавить 10 капель либо косметического масла, либо оливкового или подсолнечного масла. И тщательно смешайте все ингредиенты. Вбейте косметическое или оливковое масло так, чтобы оно было равномерно распределено в предыдущих ингредиентах. Должна получиться однородная консистенция приятного запаха и очень приятной консистенции. И только после того, как смешали тщательно все ингредиенты, посмотрите, какая должна получиться консистенция этих смешанных ингредиентов, только после этого постепенно и небольшими порциями добавляйте белок. Белок одновременно с добавлением нужно вбивать. Если у вас есть капучинатор, либо вот такой венчик для взбивания продуктов, то можно использовать его также. Хорошо можно применить процесс взбивания с помощью обычной вилки. Постепенно вливая белок, одновременно смешивайте все ингредиенты так, чтобы вбивающие компоненты хорошо и равномерно распределились в самой маске. После того, как все компоненты хорошо взбились и перемешались, эта маска готова к применению. Эту маску нельзя хранить в холодильнике и сразу используйте ее после приготовления. Наносить эту маску нужно в 5 слоев. Наносить маску нужно на хорошо очищенную, распаренную кожу лица, кожу шеи, кожу зоны декольте. Эта маска также подходит и для нанесения на кожу вокруг глаз. Обязательно соблюдайте меры предосторожности и не наносите эту маску на слизистую оболочку. Маска хорошо подходит для ухода за кожей в сауне или в бане. Наносить маску нужно по кожным массажным линиям. Обязательно соблюдайте правила нанесения домашних масок и наносите все продукты и ингредиенты по линиям наименьшего растяжения кожи. После нанесения 5-го слоя держать эту маску нужно не более 20 минут. В процессе подсыхания эта маска будет давать хороший подтягивающий эффект. По истечении этого времени размягчите маску влажным, теплым махровым полотенцем. Если на коже имеются участки, поврежденные куперозом, то размягчите эту маску водой комнатной температурой. Не смывайте эту маску сразу после истечения времени. Размягчите, и эта маска легко смоется с лица. Эта маска не требует тонизирования кожи, поэтому нанесите сразу питательный крем. Обязательно поделитесь этим видео со своими друзьями, мамами, подругами, для того, чтобы как можно больше женщин знали о простых способах омоложения кожи лица в домашних условиях. Всем мира, добра и красоты. С вами была Оксана. Увидимся завтра с новым рецептом. Всем всего хорошего. Пока-пока.